Смотрите, когда я сижу в туалете, ну, бывает у меня такое, и вдруг я испортил воздух, я хочу включить вытяжку где-нибудь вот здесь, а не выбегать вот сюда и не оповещать весь мир о том, что я обкакался. Пожалуйста, дорогие дизайнеры, проектировщики, запомните это и располагайте выключатели вытяжки внутри санузла. Ну и внутри ванны тоже. Там тоже примерно такие же ситуации возникают. Именно поэтому и установку вытяжки, и расположение ее выключателя нужно доверять ребятам с земсбазы. Они знают, как их взаимно располагать. Я их этому давно обучил. Запомните, земсбаза.ру, а не вот это вот «Мир, я обосрался». До свидания.